Театральная команда из Питера под руководством Андрея Могучева написала и поставила пьесу «Цирко-амбуланты». Лия Ахиджакова в главной роли с необычной идеей – Дон Кихота российской реальности. Режиссер говорит, именно актриса стала импульсом для создания спектакля. Мотивация для того, чтобы мы вообще начали придумывать этот спектакль, явилась Лия Меджидовна Ахиджакова и, собственно говоря, сотрудничество с ней. Историю для пьесы режиссер Андрей Могучий и художник Максим Исаев придумывали и создавали сами – Действие происходит на некоем острове. Он находится где-то в забытой глубинке России, но окружен он океаном с околами. Правит там обер-кондуктор. Сценическое пространство, придуманное Максимом Исаевым, поражает. Декорации сложные, за каждый закреплен отдельный человек. По замыслу режиссера они передвижные. И даже в оформлении являют главную тему спектакля, тему Дон Кихотства. Но что это, чудачество или болезнь, затрудняется сказать даже сам постановщик. Я думаю, что э, любое действие, каким бы безумным оно ни казалось, извне, оно всегда исходит из человека. И вот это нам было интересно. Что, какая мотивация может повергнуть человека на так называемый безумный поступок? Главную героиню Ахиджаковой сразу и не узнаешь. Она одна из работниц мясокомбината, неприметно и покорно, но только до тех пор, пока не говорит свои главные слова, которые и делают ее Дон Кихотом нашего времени. Злой колдун и волшебник захватил нашу часть суши. Знаю, что говорю. Ибо, получив палкой по голове, прозрела. Теперь все вижу в истинном свете. Спектакль, несмотря на нестандартную форму и сложное восприятие, затягивает зрителей в действие с первых минут, заставляя осмысливать все грани действительности, ставит вопросы острые, актуальные для современного мира. Кто отравляет человеческое сообщество и кто способен выйти на битву с врагом, как Дон Кихот? Маргарита Аваньянц, Екатерина Очеретина, Михаил Чураков, эксперт Тв.